Ученые выяснили, что мужчины пукают чаще, чем женщины. А ты пукаешь? Нет. Ой, да ладно, поди как бзнешь, так подлетишь. Сегодня собрание в школе. Папа сходит. Да? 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 Я там никого не знаю даже. Кстати, как там твоя Ленка? Она не моя. Сходишь? Нет. Почему? Нету интереса. Сейчас появится. Алло, мам? Вот что ты сразу на крайние меры-то идешь? О, тухло тут, да, как-то? Угу. Может, это? Пивка для рывка. А чё, давай? Залетай! Колы. Что происходит? Мы сдержались и стали птицами. О, это же невеста моего. А чё это он? Уснул? Вставай! Алло. Дрова подкинуть? Чё? Отца, говорю, приходи забирать. Ну ты извини, если чё. Моя невеста, ты моя... Стукнись. Ну ладно, до завтра. Леной! Смотри, Я птица! опять ты меня, белка!